Добрый вечер. Здрасте. Добрый, добрый, добрый. Что вас заставило так усмехнуться? Что еще раз? Что вас заставило так усмехнуться? Да, потому что знаю, кто вы и что вы, что из себя представляете. И. И. Поэтому я удивился, что я вас встретил здесь. Если вы знаете, кто я, наши взгляды с вами совпадают или они разные? Да нет, конечно. Вы что? Нет, конечно. Замечательно. Откуда? Откуда? Давайте отсутствие так... ума. Что? Будет совпадать с присутствием ума. Отсутствие ума с присутствием ума. Да, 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 и реальности. Вы пропагандист Украины. Я не знаю, не помню, честно, как называется ваш важно. Мне а, ну, не важно, да, на самом деле, поэтому я его и не помню. Угу. Вот. Знаю то, что вы и видел, как вы много раз, как говорится, сливались от российских блогеров. Угу. Очень много. Вот перечислять их, я думаю, нет смысла. Вы сами это все принимаете. Ой, комиссии очень, комиссии ну, очень много, очень много, ну от кого я сливался? Да, ва вашу политику, ва вашу политику ведения диалогов я тоже знаю. Давайте Отключать уже придем динамику. к самому делу. Или вашу вы готовы слиться? Вашу ва вашу методику я тоже знаю. Вы отключаете динамику собеседнику. И на свою аудиторию таратурить. Вот мои руки, да, никому да, я ничего не я ничего не отключаю. Вы всегда так делаете с обратной стороны. Давайте, давайте придем к, ваше... к какому-то диалогу. Не-не-не. А, вы готовы слиться? Бесполезно общаться, потому что, ну. То есть, вы, вы сейчас хотите мне накидать вот это все и убежать, да? Нет. Я правильно понимаю? Да. Нет? Вываливай, чего у тебя там? Нет, не вываливай. Мы можем о чем-то поговорить. О чем вы можете поговорить? О а какое у вас образование? У меня среднее, техническое. Понятно. О чем вы тогда разговариваете здесь? С россиянами обычно российско-украинская война, политика. Можно немножко истории. А как вы можете об этом разговаривать, если у вас нет определенного образования, такого как военного или политического. Mm -hmm. А надо. Ну, вы считаете, надо только с образованием разговаривать. Ну, на, какого, на каком уровне вы разговариваете? На уровне на обывателя. Ну, то есть на уровне трипло. На уровне обывателя. На уровне трепло. Ну, то есть, кроме как слов, подтверждения фактов, ничего такого mm. нету. Вы футбол. Всё, вы, ф... вы футбол смотрите? Нет. Не смотрите. А какой вид спорта вы любите? А какой это имеет отношение mm, к нашему делу? Вы сейчас поймете. Нет, не я не буду. Мне не понимать буду. Понимать вас. Нет. Вот, вот он, вот он. Хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Давайте дальше. Что дальше? М? Так вы же, ну, вы же не способны выкидывать. разговаривать. Ну почему? Ну, Я потом... же отвечаю на ваши вопрос. Нет, вы не отвечаете. И вы отвечаете на мои вопросы. Вы не отвечаете, вы крутите задом. Вы скажите, знаете что, как вам новые изменения в конституционном праве вашем? В а, о каком в именно идет вашей? речь изменений? Вы понимаете все. Прекрасно. Не понимаю. Вы все прекрасно понимаете. О каком изменении идет речь? Свобода слова. Свобода, свобода, и имущество и прочее прочее я сейчас не буду Что то свобода слова имущество не могу понять все вашу. я понял вас короче вы конкретно все можете сформулировать вы, свой вопрос сливаетесь я понял вас. я понял вас. вопрос можете свой сформулировать или нет я говорю последние закон измен о каком именно идет речь В плане э, ущемления прав конституционным Давайте я скажем так. Не тупи. Тупого не обнимай. Не разговаривай. Да, с... Не разговаривай со мной. Так. Не, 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 я буду разговаривать с тобой не -не -не. так, как я считаю нужным. Если ты будешь тупого обнимать, я буду только так с тобой разговаривать. Если будешь. Но ты так... же уже понимаешь, Если что. Если ты, ты будешь, будешь со мной так разговаривать. то Если Нет, ты, ты будешь со, со мной так по... разговаривать, <свист> то ты просто твоей, твоей А, ну это типичный, типичный цепцошник. Причем здесь все, понял, Я тебя призываю к да здоровому диалогу, всего лишь на все. Ты не можешь приз, не, не не ты не можешь так призывать. Почему Кто я не могу? к здоровому диалогу? Не говорят, если ты не будешь отвечать на вопросы, ты идешь. Так и так люди не разговаривают, так говорят. Я тебе такое не сказал. Ты а, перемотай. Я тебе не сказал, что если ты не будешь разговаривать. Нет, я просто тебе сказал, что о чем с тобой разговаривать, если ты не будешь отвечать на вопросы. Я же тебе задал вопрос. Ты начал жопой крутить. А мы, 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 мы на допросе, что ли? Что такое диалог? Нет, подожди. Что ты такое сказал, диалог? Если отвечать на вопросы, это допрос. То есть ты считаешь, если, если два человека, если, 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 если два человека разговаривают, один другому задает беседа, вопрос, нет, то это нет, допрос. Нет, тормози, тормози. Если конструктивная беседа, то есть я, я вопрос, понимаю, что вопрос, ты на тормозах, но вопрос, меня не надо притормаживать. А говорю, меня не надо притормаживать, на если ты на тормозах. Этого, на я Павалая. тебя спрашиваю, Палаяк, что такое диалог? Давай, что, теперь что такое диалог? Ты меня спрашиваешь? Да. Кто спрашивает я тебя спрашиваю кто кто вы а тот человек с которым ты сейчас разговариваешь ну знаешь тоже люди вот она вот она вот она вот она что ты именно? и теперь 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 я тебе задам вопрос теперь я тебе, задам я вопрос. тебе задал Расскажи вопрос нет. ты ответил Расскажи на мой нет. вопрос или нет что такое диалог кто спрашивает я тебя спрашиваю. Кто вы? Я тебя спрашиваю. Тот, кто на кого вы? ты сейчас смотришь. Кто вы? Ты же меня знаешь, кто я. Я, я, честно, я много видел с, с тобой роликов, но... Ты просто пожиратель времени. Иди нахер. Ну, девица. <связывая> я, наверное, не знаю, как сприймати. Вот, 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 видишь? Вот, вот, начинается, вот. Я просто намагався с людиною побалакать. Я ничего нього не хотел. Я просто хотел побудувати якийсь диалог. <сум> Невже это так складно? Добрый вечер. Добрый вечер. Я из города Криворог. Очень приятно. Есть Касандра. Мы с вами кажется, виделись, нет? Возможен такой вариант. О чем хотите поговорить? Да, вообще-то единственный вопрос. Как так можно жить в вашей стране? В нашей стране как можно так жить? Да. А как так? Ну, незаконный президент удерживает власть. Незаконный человек, назывался я президентом, удерживает власть. А вы подчиняетесь. Как вы это можете сделать? Почему вы считаете его незаконным? Я мне вообще пофиг, такое. А кто его считает незаконным? Конституция Украины. Да вы что? Да. И там написано, что он незакон. Написано, да. Можете мне прочитать, где там написано? 109 статья прочитайте. Давайте. Прочитайте мне 109 статью. Ну, откройте интернет и прочитайте. И что там в 109 статье написано? Давайте своими словами. Я уже не буду Давайте. Говорить, что президент Украины избирается на пять лет. Угу. Не больше, не меньше. Угу. А, кажется, последнего... Не больше, дня, не меньше? Последнее на 5 лет. Давайте потом... я, я все-таки открою. Да? Потом, потом идет переизбор. Давайте я все-таки открою. Давайте, давайте. Давай. раз вы не знаете Конституцию. А у вас есть под рукой э, другой гаджет? Конечно, сейчас да? открою. У меня даже второй экран есть. Откройте 108-ю статью Конституции. Давай. 108-ю. А что, вы открыли 109? Да. Давайте говорить. Читаю. Статья 109. А, подождите, это у меня крим... криминальный кодекс сейчас. Конституция Украины. Да, открылась. Э... Э... Стать... Статья 109. Відставка президента Украины набывает чинности с момента проголошения ним, особисто заявы про отставку на заседании Верховной Рады Украины. Mm -hmm. Ну и что? Значит что? Получается что главный сейчас у вас Верховная Рада Украины? Нет. А президент? Нет, тише. А президент тише. не является? Тише, тише, тише. Давайте разберемся. Давай, давай не только, только не нервничайте. Хорошо, давайте я разберемся. Вообще, я вообще не нервничаю, а вы нервничаете. Я спокоен абсолютно. Вы, вы, здесь 108-ю конституцию статью, вы открыли? Да. Конечно. Открыли, да? Э, смотрите, вы мне сказали в статье. У вас противоречие идет. Давайте, да, давайте разберемся. Только и, давайте, и, давайте и, по и, очереди и, говорить. Молчи, я говорю. Не закрывайте мне рот. Вы, молчи, мне, сказ... вы молчи, мне сказали, молчи. вы мне сказали, вы мне сказали 109 я Тихо. статья. Тихо. Не надо, я не, не надо так говорить со мной. Тихо. Вы сказали 109 я статья. Правильно Тихо. или нет? Отставка президента наступает когда? Когда Ровно наступает? Через 5 лет после исполнения. Где, где об этом написано? 109 статьи Конституции. Я вот открыл. Статья 109. Отставка президента наступает после провозглашения ним заявления об отставке. Нормально говори, не нервничай. Я перевожу тебе просто сразу на не российский расист... язык. Нормально говори. А я на российский язык. Я Если... понимаю на украинский, я и так по украински. Если понял. я буду читать на украинском, у меня я будет все будет хорошо. Понял, что ты сказал. Видставка президента я, Украины я нормально набуває нормально. чинности с моменту проголошения ним особисто заявы про видставку на засіданні Верховной Рады, где тут говорится о пяти годах. Я вопрос тебе задал. Помолчи. Зачем я должен молчать? Потому что ты никто и зовут и никак. <laughs> не базарь со мной так. Ну зачем ты? Да кто ты такой? Я же с тобой пытаюсь построить диалог, а ты хрюкать начинаешь. Ну хрюкать это а ты, ты же свинья. Вы там все салоеды. Да а ты, ты ш... что? Салоеды это не, это не свиньи. Понимаешь? Салоеды, это значит это свиньи, свиньи свиней едят. Свинья, ты ж правильно свинья, сказал? А ты свинья, а ты Я, свинья? Свинья. я, свинья я таких, как, я таких, как ты на завтрак имею. Семья, свинья я свинья таких, живёт, как ты на да. завтрак имею. Свинья. Так что не хрюкай, не хрюкай. Не и просись и ко, и ко мне, не просись ко, ко мне. Такой, вообще? О, видишь, опять хрюкаешь. Ну что там, разобрался или нет? Да, Знакомые вот, буквы нашел? Срок президентских полномочий Зеленского на посту не больше истекает 20 мая. Всё. А где, где ты это прочитал? То же самое, 109. Где статье. ты прочитал это? 109. Статья вашей Конституции. Я только что тебе прочитал 109. Статью Конституции. Ты не прочитал все Ты, наверное, обманул меня. Я тебе прочитал все. Я тебе прочитал все. Смотри. Повністю 109-та А стаття. Ану, прочитай що ну прочитай, що ти мені прочитав сто 109 статті. От, повністю я відкрив ріс повністю Конституцію України. Відставка президента України набуває чинності з моменту, з моменту проголошення ним особисто заяви від про відставку на засіданні Верховної Ради України. А вот статья 108 ставит тебя на место. Или попой в, лу... Или попой лужу садит. У вас Нету да? никакого противоречия. Статья 108. Читай, читай статья 108. Президент Украины выполняет свои повноважения до вступа на пост. Лишением свободы на срок до 5 лет. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост нового, новообраного президента України. Стаття 108. Ну що, с'єл? Як же ж я неправильно говорю? Неправильно. А що я неправильно сказав? Да неправильно. Так, друзі, невеличке пояснення по статтях Конституції про президента. Бо цей Йолоб все переплутав, ну, чого ще. Від нього можна очікувати. Він мені казав про статтю 109. Дивимося статтю 109. Стаття 109, так як і казав, відставка президента України набуває чинності з моменту проголошення. Ним особисто заяви про відставку на засіданні Верховної Ради. Не більше, не менше немає, тут, тут не йдеться про термін 5 років. Але йдеться про термін у 5 років у статті 103. Стаття 103. Президент України обирається громадянами України на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Президентом України. Та -та -та -та, от, Строком на 5 років. Все. І не написано, що тільки на 5 років. Строком на 5 років. Але дивимося далі. Стаття 108, так як я і казав. Стаття 108. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного Президента України. Як нема не призначений президент України то новообраний то. Скажімо так, той президент, який виконував свої обов'язки, він продовжує виконувати свої обов'язки до вступу на пост новообраного президента. І це не обмежується терміном 5 років. Бо під час воєнного стану вибори проводити не можна. Ну, вони ж шукають, до чого можна дочепитися. Так що, якось так. Наприклад, У тебя все неправильно, ты просто подставляешь свои, свои слова. Под статью. <звы> где ты прочитал про пять лет? Жаль, жаль, что Где ты, прочитал, стать... про 5 Знаю, что. Где ты вот прочитал про пять лет? Знаешь что? Где ты прочитал про пять лет? В вашей статье вашей Конституции я прочитал. Скажи мне статью Конституции, где написано про пять лет. В вашей статье Конституции. В какой статье? Давай сейчас посмотрим. В смысле сейчас посмотрим? Ты сказал в 109 статье, там такого а, нету. нет. Там Шелест такого меняется. нету. С чего у вас то меняется? Да помолчи. Не, не, слушай, я ж с таким... Помолчи, я, с таким э, я ж с таким... я ж с таким... долго иди, не иди, разговариваю. Пошел иди, на... Иди, пошел. Пошел. Ты дивы какие. конституцией мне вырежу. Нехай читаю я Конституцию. Хай шукая до чего можно причепитися.